Здравствуйте, уважаемые зрители! Тема сегодняшнего видео – прогноз будущего для вас. И небольшое отступление. Сейчас в нашем сообществе Ведескара на Бусти идет акция, где вы можете приобрести все мои авторские колоды в одном наборе за одну цену – 2222 рубля. В набор входят 17 колод для печати в формате PDF и 16 колод – это виртуальные, для смартфонов и других цифровых носителей. Акция продлится до 30 сентября 2024 года. Всю информацию я закрепила под данным видео. Также можете видеть QR-код на экране вашего телефона, компьютера. Не упустите данную возможность приобрести все колоды разом. Если у вас не получится открыть ссылку, вы можете написать мне в личный телеграм. Ссылку тоже на личный телеграм я оставлю внизу под видео. И для начала, по традиции, мы посмотрим ваш портрет, кто пришел на расклад. И если с вами резонирует, то продолжаем смотреть дальше. Если не резонирует, ничего писать не нужно. Вы можете посмотреть другие видео на нашем канале или на канале других авторов. Сейчас думайте только о себе, сконцентрируйтесь на себе, и мы начнем. Но на данный расклад сразу же могу сказать, пришли люди с третьим глазом, хочется сказать, или люди, у которых очень такая глубокая интуиция, а также люди, которые верят в разные знаки, также люди, которые могут обращаться к невидимым силам, да, или пользоваться, может быть, услугами тарологов, магов и вообще люди, которые неравнодушны, в принципе, вообще, может быть, к раскладам или к чему-то такому неизведанному, да, так скажем. Здесь в большинстве случаев меня смотрят парные люди, люди из семьи, да, и давайте говорить от лица женщины. А мужчины, пожалуйста, переворачивайте информацию на себя. Вот здесь, да, в вас есть однозначно какая-то такая сила, невидимая сила. Вы можете влиять даже взглядом, да, можете куда-то посмотреть. Например, на вазу вы посмотрели, она нечаянно как-то упала. Хотя стояла себе ровно, да и стояла. Или посмотрели на какого-то человека, а человек споткнулся. Вот такие могут вещи происходить. Также вообще в вас, вот, знаете, такая энергия здесь присуща больше тому, что обладаете вы какой-то силой. Может быть, в руках у вас есть сила. Тут же люди могут быть, которые лечат руками. Да, вот вы прикоснетесь к больному месту, и происходит то самое волшебное выздоровление. Люди здесь, знаете, которые могут самовосполняться. Вот вы утратили энергию, и вы можете ее восполнить любым способом, да, что для вас, вы понимаете, вы наполняете свою энергию тем, делая то, что вам приятно, или думая о том, о чем вам приятно думать. Каждому о своем, да. Вот здесь одиночество тоже может присутствовать, или вот это вот интроверты, да, люди-интроверты. Любите побыть наедине с собой, со своими мыслями. Иногда бывает далеко заходите и глубоко заходите, смотря на чашку с водой, вы начинаете вот прям думать, уже представлять, что это море, да. Ну, например, я так говорю, обобщенно, но в принципе смысл одинаков. Недоверие. Вы не доверяете, но вы проверяете. Вы собираете факты. Прежде чем поверить, вы соберете факты, и вот только тогда, да, вы можете в это поверить. Тут меня могут даже смотреть такие люди, как детективы, тайное расследование. И я бы сказала, у вас точно однозначно здесь по роду какой-то есть дар. Непростой дар. Возможно, кто-то еще не умеет пользоваться. Вот кто меня смотрит младше 30 лет,
И здесь вот идет 35, или до 35, или после 35 откроете третий глаз, да, откроется та самая сила, тот самый дар. При каких-то именно, знаете, сложных ситуациях. Вот, например, Ванга, она же, потеряв зрение, да, только потом начала видеть. А тут вот, конечно, у каждого по-своему здесь проиграется. Здесь какая-то ситуация, вот вас как, знаете, начнете говорить или начнете, может быть, да, что-то чувствовать. Придет к вам что-то или во сне, вот как-то, да, даст о себе знать, что у вас есть сила, вы умеете то-то. Не нужно это вам будет искать, вы это поймете. Вы это ощутите, да, каждой клеточкой своего тела. Это раз. А второе, здесь кто старше 30 лет смотрит, здесь вы почувствуете силу не сейчас, чуть позже. Причем, да, здесь кто-то может даже во сне. Вот идет сон. Или это может быть во сне произойти, озарение, да, подсказка какая-то, когда вас к чему-то подведут. Или это может на самом деле какая-то сложиться такая ситуация, скорее острая ситуация, когда, да, этот дар может проявиться. Или когда к вам обратятся с острой ситуацией, то вы скажете: да нет, я не могу. Но силы так потянут вас, что поймете, что вы это умеете. Самое главное, да, принять это или нет. Но не приняв это уже, да, как не дастся больше. Это ваш будет выбор. Причем, знаете, здесь вот вы как даете, так и получаете. Причем получаете вы много раз больше для себя. Да, здесь вот идет такое именно мудрость, расширение, вот это вот идет мудрость, именно какое-то такое духовное развитие, сильная энергия. Но у вас однозначно здесь непростые ручки. Вы знаете, попробуйте порисовать. Посмотрите, что вы нарисовали, даже если вы не умеете рисовать. Здесь что-то в руках есть. Вот чувство у меня через руки. Очень сильно здесь проявляется это. Ну, вы точно маг. Вы какой-то вот чародей, правда же. Здесь вот прямо смотрите, как в колонну, да, все выстроилось. Причем выстроилось. Тут причем что-то по роду у вас идет однозначно. Здесь не скрывается это. Вот прям как уже не в бровь, а в глаз, да. Тут смотрите как. И маг, и тайная жрица здесь выходит. И просто я... Да, не хочу вас пугать, но вот что-то в вас есть. Вот так вот, знаете об этом. Третий глаз откроется. Будет вам дано или будете вы видеть, чувствовать. Даже, да, вот бывает, люди теряют слух, например, но после этого начинают проявляться такие вещи. Ну, кто-то зрение, например, теряет, слабеет зрение, вот, и начинает проявляться что-то другое. Но это такое вот, да, непростое. Бесплатно, как говорится, не дается. Что-то в любом случае, да, к этому подводит. Но вы знаете, вы будете, я вижу, в этом спокойны. Вы не будете за это сильно переживать. Вы будете знать, что вам дано на самом деле дороже, чем стоит то, что вы потеряли. Цена. Тут именно показывает цену, да, дорого. Далее, смотрите, здесь, что касается вас, здесь, знаете, такое чувство, вот, что за вами вот как что-то как подкрадывается, или вас слушает, или подглядывает за вами, причем как-то тоже невидимыми путями. Ну, что ж такое? Какой-то мистический прям этот начался. Вчера начали с негатива, да, сегодня начинаем с мистики. Но на самом деле вот какой-то... Сейчас я хочу доложить. Да, здесь за вами кто-то или спрашивает, может быть, у тарологов элементарно на картах, да, или вот, может быть,
на маятнике, например, да, задают вопросы про вас. Вот именно какими-то невидимыми силами хотят узнать о вас. Или спрашивают о вас. Спрашивает тот, с кем уже пути разошлись, дорожки по башне, с кем была какая-то привязка энергетическая, или же человек, от которого вы зависели, или чувственно зависели, или материально вы зависели, или да, были обстоятельства, которые вас связывали по рукам и ногам. Вот. Также здесь, может быть, была между этим человеком страсть большая. Вот такое вот. Тут может быть и страсть. Тут туз жезлов выходит. Далее. Кто вы? Да, вы женщина однозначно какая-то непростая, очень мудрая, всегда вы в развитии, не только вы в развитии, вы еще и других тут учите или научите, к вам прислушиваются люди. Также вы очень такой общительный человек, с вами очень приятно общаться, вести беседу, вы знаете какие-то тайны, может быть, на что-то людям открываете глаза, причем людей подводите иногда к каким-то итоговым вещам, например, когда люди, да, вот стоят как на развилке, вот вы помогаете сделать выбор какой-то, или же, да, вот здесь люди требуют вашего, может, спрашивают какого-то совета, или вы общаетесь, да, вот с кем-то по-дружески, да, и вот у человека как раз был такой вопрос в голове, и вы вот как услышал человек от вас подсказку, вот так вот, да, какой-то мудрый совет. Ну, к вам, возможно, люди прислушиваются. Однозначно люди видят вас и чувствуют вот эту вот мудрость. Есть. Ох, тут сложные отношения в прошлом показывают, которые вот за ниточки вас дергали, шевелили вас. Вы, возможно, отношения уже закончили давно, потому что не потерпели на себе что-то, или, да, когда за счет вас живут, например, пользуются вашими ресурсами, или же вы именно отпустили, потому что вы понимаете, что будущего, да, с этим человеком строить кашу не сваришь. Вот. Будущего строить нельзя с этим человеком. Притом, знаете, человек как будто пытался вами еще к тому же руководить или манипулировать вами. Также, знаете, человек от вас много чему еще научился, да, должен за это еще вас поблагодарить. Но тут показывает именно, нету тут такого человека, который бы поблагодарил. Здесь человек, который привык только брать. И, возможно, не только он, да, здесь вот люди от вас брали. Также вас показывают человека, во-первых, внешне. Внешне вы очень привлекательны. Или вы, знаете, очень сильно выделяетесь из толпы, вы заметны. Как бы вы ни скрывались, какую бы вы на себя, да, не знаю, хоть косынку оденете и завяжете, да, рот, ну, знаете, вы будете заметны. Вот как бы вы хоть под плащом-невидимкой не скрываетесь, вы очень заметны. И у вас показывает здесь яркая аура. Здесь люди или, во-первых, в большом ресурсе, да, что-то вы для себя на самом деле, какой-то багаж есть, опыта, или же у вас багаж огромных знаний. Также здесь люди могут быть популярны в чем-то, или это могут быть блогеры. Также здесь может быть так, что за вами, да, много клиентов, толпа, вот какое-то такое, за вами вы интересны. Но вы еще и знаете, я бы сказала, вы для людей и интересны, и таинственны в одно же время. Некоторые даже вас побаиваются и чувствуют в вас вот какую-то однозначно такую вот силу, как будто бы она ведьмочка, да, может что-то вот страшно, вот такая она и тянет, и вот, или почему-то странно меня к ней тянет. Вот такое вот есть. Знаете, любите порядок в голове, любите порядок в доме, любите порядок в финансах. Здесь показывают человека, который финансово грамотный, который умеет правильно распоряжаться финансовыми средствами.
И самое, что интересное здесь, да, иногда вы не используете иногда свою интуицию, и вот, возможно, вы прислушиваетесь больше к тому, о чем надумала ваша голова, мысли. И часто, возможно, да, делали ошибки касаемо это чувств или касаемо это, может быть, дружбы даже. Да, вы познакомились, вы подружились, обожглись на чем-то, а потом думаете, да, все, больше я с ней не дружу, или больше у нас с ним отношений не будет. На чем-то обожглись, и вы понимаете, что вы думали головой, когда выбирали. Может, это выбор быть на самом деле из людей, да, из партнерства, партнер, да, для отношений, например. Вы хотели с тем строить, а построили с этим, и потом думаете, а надо было, может быть, с тем. Но не обязательно, да, у всех по-разному оно здесь проиграется. Но хотя вы, да, притом иногда ваша логика вот выигрывала. И вот хотя вы такой человек, который зачастую, да, полагается, вернее, на голову, нежели на интуицию. Хотя часто вы понимали, что интуиция это была права. Вот как раз первое, о чем я подумала, было правильным. Может быть, даже лотерейку вытаскивали. Или билет в институте, в школе, где угодно, да, вот вытаскивали и вот интуитивно думали этот билет, а достали другой билет. И вот другой был тяжелый, на который сложно было, а вот интуиция подсказывала, что нужно было на первый. Вот. Ух ты ж, само все, да. С вами можно договориться всегда. Иногда доверяете не тем людям. И вот, возможно, да, чему было какое-то разочарование, может быть, в вашей жизни. Не всем нужно доверять. Да, тут могут в лицо вам улыбаться, а на самом деле, да, это может быть фальшью. Если с вами проигрывать, давайте смотреть дальше. Прогноз будущего для вас. Смотрите, идет какая-то дорога с разочарованием. Но эта дорога на что-то открывает глаза. Тут мужчина какой-то еще в дороге с чувствами. Дорога может быть или далекая дорога, или незнакомая дорога. То есть вы едете в эту дорогу или впервые, может быть, другими путями, не так, как привыкли. Но эта дорога, вот знаете, хочется опять сказать, мистическая, непростая дорога. Может быть, в дороге на что-то открываются у вас глаза, какое-то прозрение идет, или что-то увидите. Здесь даже перемените на что-то свой взгляд. Вы раньше думали так, или смотрели на мир одними глазами, посмотрите на мир другими глазами. Здесь все по-другому будет, иначе. А это так должно случиться. Возможно, знаете, вы даже на тот момент не будете осознавать, что вы это вы в этой дороге. Просто на что-то придет на самом деле озарение. Кого-то или придется оставить. Какое-то конкретное решение принять, которое вот, да, расставит все точки над «и». Может быть, в дороге в этой будете ехать, и вот как раз-таки раз идея фикс пришла. Так, кого мне сегодня отшить? Да, или с кем мне больше не разговаривать. Ну, например, да, или вот что мне в моей жизни поменять. А может быть, мне поменять вообще свою работу, карьеру, стиль, жизнь, да, вплоть до всего. То есть и мышление тоже. То есть вот какая-то вот просто идея фикс. Но это не просто идея фикс. Так, воздух, вода. Нет, здесь это реально будет реализовываться как-то. Здесь, кстати, знаете, барьер в вашей жизни, такой будет переживания какие-то, могут быть, да, когда вы будете сами себя на что-то депрессивное, возможно, напрягать, думать об этом, да, вот сами себе вот эти вот какие-то депрессивные мысли мусолить в голове, хотя на самом деле не так. И здесь вот что придет в дороге, придет то самое озарение, когда вы властвуете, да, вот как управляют этим конем. Вот здесь вы будете властвовать своими мыслями.
управлять, держать их в узде, контролировать, рассеивать информацию. Здесь придет вам, знаете, такое четкое озарение, четкая какая-то мысль, возможно, движение на что-то новое, или это может быть даже, да, новая работа быть, новое место жительства, переезд, да, или сменить что-то на совсем кардинально другое. Благодаря этому вам, хочется сказать, вам это идет. Вот то, что вот это изменится, вам это будет идти. Как идти? Вот, например, тебе идет это платье, тебе идет этот стиль, тебе идет эта работа, подходит она тебе. Вот понимаете, да, в каком смысле я говорю? Вот тут идет та информация, когда вам или вам это скажут, тебе это идет. Может быть, вы на самом деле стиль здесь будете свой менять. Так, прогноз будущего для вас. Деньги какие-то идут. Вы будете, знаете, что-то подумывать, что-то вы там будете химичить по поводу денег, да, вот как-то какие-то перебирать планы. Причем планы такие непростые, даже грандиозные могут быть, но, знаете, в те планы бы никто никогда не поверил, а вы в них поверите. Но вот, девочки, сразу скажу, кто вот здесь подумывать будет о черных каких-то вещах вытворять, да, ритуальчиках всяких, ведьмочка черненькая стать, не нужно. Да, то есть здесь именно может для вас оборотнем обернуться. Здесь кто-то может так подумать. Маленький процент здесь может об этом думать. Да, вот хочется быть вот этой черной ведьмой, да, например. Ну, у каждого свой стиль, есть такие, а что? И тут не стоит. Затянете себя в болото, а потом вытаскивать вас оттуда никто не будет. Вот поймите это. Также здесь может родиться какая-то такая идея, да, вот никто в нее не верил, говорили, да ты что, с ума сошла, да нет, у нее это не получится, а на самом деле еще как получится. Да, здесь выходит карта маг. Здесь получится все, что вы не начнете, хоть конфетки лепить руками. Понимаете, здесь показывают человека вообще талантливого, гениального, человека, во-первых, у которого или очень хорошо поставлена речь, дикция, или человек, у которого очень хорошо что-то получается до идеализма, до перфектности. Да, человек, возможно, эстет. Вот вы будете лепить скульптуру, и она будет у вас гениальной во всех смыслах. То, что в тренде, то, что, да, начнут даже линейкой измерять и так далее, скажут, ну это прям до идеализма. Или вы начнете, не знаю, крючком вязать или еще что, ну что угодно. Да, здесь вы доведете. Причем, знаете, это какое-то такое дело, в которое никто не верил или вам говорил, ты что, с ума сошла, да, или да у тебя это не получится. Вот как раз-таки, да, получится, еще как получится. Причем удивляться еще будут. Сейчас я перемешаю еще карты. Так, далее здесь говорят о чувствах. Ой, опять эти чувства. Все уже пишут в комментариях, да не приплетайте вы уже бывших. Но я уже не хочу, я уже боюсь, честно. Вот выходит чувство. Да, но если выйдет бывший, то простите, это не я. Тема чувств. Ох, выбор. Сладкий плод, красивый плод обманщив. Не ведитесь на красивые глазки, ведитесь на красивые поступки, на красивые дела. То, что совершает человек. А хотите проверить, дайте ему сложное задание. Это бывает, например, мужчины хвастаются, да что они решат дела, в итоге это все ну никак, да, и ты должна просить, что ли, бегать? Нет, конечно, тогда не стоит, все сразу отсеиваем. Так, следующий.
Да? Так вот, в таком духе. Нет дел, но нет, значит, и чувств, вот, дорогой. Потому что потом с этим жить, давайте так уж забежим вперед, потом тапками кидаться, тарелками швыряться. Зачем? Лишнее, да, и время тратить. Вот. Далее здесь показывают, ну, на самом деле, здесь, кстати, опять, ну, вот, простите, но вот прошлое, да, что-то дает здесь о себе знать. Появится мужчина новый, возможно, на горизонте, да, или будет какое-то знакомство, которое вас, вот, как сказать, не хочу про розовые эти очки, они уже достали, но вот ослепить, да, или любовь с первого взгляда, или обменялись взглядами, или пофлиртовали там взглядами, ну, вот что-то притянуло, вот такое вот. И тут вот на горизонте, откуда ни возьмись, да, бывший, например, написал, вот как-то даст о себе знать. Или случайно, да, выскочит в рекомендациях его фото новое, которое он выставил за 100 лет. Или еще что. Вот как-то иногда хочется сказать, долго жить будет, да, когда вспоминается. Но резко, вернее, когда вы вспомнили кого-то, да, и потом этот человек резко или пишет, или звонит, или где-то появляется его, как говорится, дух. Но тут вот как-то даст о себе, возможно, знать. А вы прикинетесь или дурочкой, что не видите, не слышите. Вы знаете, здесь вот показано ваше направление вообще в другую сторону. И вас здесь не интересует то, что было, то было. И вообще вы такой человек, которого не интересует прошлое. Если вы уже от этого ушли, вы назад не вернетесь, не будете там шансы давать, и все. Вы понимаете, раз вы ушли, значит, вы приняли правильное решение. Вы прикинетесь, на самом деле, вот как дурочка. Возможно, ничего, может, не ответите человеку. Или, может быть, вообще заблокируете, если уж где-то вылез. Да? Как-то или сотрете, вот, ну, что-то такое, это вы не захотите в это путаться. А давайте вот насчет нового героя, там, что там за геройчик-то такой. Но здесь говорят, доверяй и проверяй, да, дай ему какое-то задание сложное, которое, ну, как сложное, в меру тоже, девочки. Чтобы проверить, да. Но человек, кстати, во-первых, физическое влечение очень сильное. Во-вторых, через этого мужчину тут показывают таким вот забубенным ходом. Мужчина дает вам вот эту какую-то сексуальную энергию, да, зажигает вас это. И у вас каким-то образом, я знаю, это у мужчин так наоборот, да, появляются деньги, появляются финансы. Может быть, даже из тех источников, от которых вы когда-то ждали, но так и не дождались, или еще откуда-то. Вот тут именно денежный канал как будто у вас прорывает. Появляются деньги, да? Хотя я знаю, это на мужчин так действует, но здесь вот такая ситуация именно происходит в вашу сторону, в женскую. А для чего он придет там, этот мужчина? Чтобы вы воспряли духом. Здесь вот, знаете, тут благодаря мужчине здесь появляются, во-первых, мужчина не глупый. Да, он горячий. Человек такой, знаете, который смотрит вперед, целеустремленный человек, оптимистичный человек. Человек вам даст какой-то позитив, научит вас радоваться. Да, здесь человек вам покажет счастье. Что такое счастье? Люди приходят в нашу жизнь не просто так, даже пусть на время. Некоторые люди, вот, которыми мы могли бы кого-то назвать, ах, да он сволочь, этот бывший. Но ж когда-то же с ним было, наверное, счастье это самое. Ты же его почувствовал, это счастье. Да, именно то состояние. Они нам приходят для уроков. И вот когда начинает жизнь, вот как люди говорят,
вообще пытаются удержать отношения, но они уже по швам. Это уже показывает, что все, уже все друг друга пережили. Вы пережили его, он вас. Уже пора бы, да, каждому свой путь. А вот это вот скреплять отношения, были измены и так далее, это бесполезно. Внутри жить со скорбью, с вот этим опломбом, что он не изменял и так далее, это не жизнь. И в этом нет продолжения. Это продолжение, скрипя зубами. А потом уже зубки на полку, да, и, как говорится, в мир иной, да. И вот получается, и к чему все это было? А в итоге что вспомнить об этом прошлом? О том, что терпела, скрипя зубами? Нет. Нет. Да, мужчина здесь, кстати, тут им идет какое-то совместное, что-то совместное создаете, что приносит прибыль, деньги, финансы, достаток. Здесь, кстати, кто в детородном возрасте, ребенок, рождение ребенка. Возможно, вы к этому не будете готовы, или это будет не запланированное. Это не у всех проиграется. Это именно кто в детородном возрасте готов. Вот вы, может быть, ждали, не было, потом, ладно уже. А потом раз, и внезапно. И беременна. Да, или же незапланированно опять, да, вот. Вы не ждали, но вот появляется ребеночек. Также здесь рождение какой-то общей идеи, общего бизнеса. Вы посидели, подумали, каждый принес свои какие-то идеи, соединили в одно и начали это делать. И это пошло. Да, здесь прогресс идет в этом. Какое-то общее дело. Вы знаете, тут еще такая информация идет, что у мужчины есть и вот единственное, что какое-то легкое, да, не конкретно к вам, а вообще недоверие к жизни. Тут, возможно, в прошлом была измена. И есть такое некое недоверие. Или что может еще раз что-то такое негативное повториться. Он бы не хотел этого допускать, да, именно таких мыслей, но вот как-то, да, где-то глубоко на подсознании оно сидит из-за чего-то прошлого. Тут что-то было. Так, кстати, показывает, возможно, это приезжий мужчина. Тут показывают, кстати, человека, который не только может дарить горячую постель, он может дарить чувства, он может учить чему-то вас. Скорее, это он вас и научит чему-то или чем-то поделиться. Вы тоже, кстати, можете тоже чем-то поделиться, что приносит деньги. Вот здесь деньги еще идут. Он и вы. Вот как-то на чем-то вы одном сойдетесь. Человек, возможно, долгое время один. Долгое время один. Глубоко или верующий, или человек сохраняет какие-то определенные традиции. Даже семейные, это могут быть традиции еще от бабушек, дедушек, да. Может об этом даже вслух проговаривать вам. Также здесь, смотрите, показывают, что, возможно, дети есть из прошлого у мужчины. Но там какое-то недоверие. Он не верит. Он не верит той женщине. Возможно, там на самом деле была измена. Но вот тут, знаете, вы как на самом деле вы даны друг другу именно. Здесь в один туз все складывается, да? Как красиво. Вы вот как на самом деле даны друг другу для какого-то общего проекта, который должен быть между вами создан.
Ну, как миссия на земле ваша. Ох вы. Это для вас, кстати, возможно, да, и вас к нему высшие силы подослали. Его к вам. Вы друг для друга шанс. Шанс на возрождение чего-то такого нового. Да, здесь вот, знаете, уход из именно прошлых жизней. То есть вы отрубаете прошлое, мужчина отрубает. Здесь как все заново, с чистого листа начинается. Далее здесь у вас возникают иногда такие моменты, когда вы сравниваете, например, прошлое, и вы цените вот это настоящее в моменте. Какие-то боли начнете вспоминать, да, вот вам прекрасно то, что сейчас, и вот вы захотите себе же побольнее, да, сделать, вот найдете себе вечерок, возможно, и вспомните, ага, а вот как было погано в тех отношениях прошлых. А зачем так делать? Не надо. Отпускайте прошлое, представьте, что его и не было. Это самое лучшее. Смотрите это. Вам жить будет легче. Вот на самом деле вообще все негативные мысли притягивают проблемы, притягивают неприятности, болячки. Да, хорошо в моменте здесь и сейчас. А раньше? Да, раньше я даже и не помню. И не хочу вспоминать. Все. Крест на этом поставьте. Давайте еще дотянем карточки. Я здесь хочу одну вот эту троечку немножечко размусолить. Что это такое вообще? Что это за троечка? Тут, кстати, какие-то были треугольники у мужчины или что? И вот это как-то может повлиять на вас тут, скорее всего. Ну-ка. Треугольники не с его стороны, а с его прошлого. Но это как-то передается на ваши отношения. Но, скорее всего, недоверие, да? У него еще не зажила эта рана, но это, да, вас касается, вас, вернее, это не касается. Это касается его лично. И вас касается это единственное в том, что человек еще пока, знаете, вот так вот будет, может быть, спрашивать, где ты была, почему задержалась, да. То есть человек хочет быть уверенным, что все в порядке, что он любим, да, что он единственный. Что-то ему прям больно было от этого. Но там были дети. Там были дети. Да, вот из-за этого страх. И причем, да, долгое время, возможно, таилось это. Вот эта ложь за его спиной. Вот. И, возможно, вас коснется это тем, что человек будет как-то себя иначе вести, например, на самом деле контролировать, может быть, вас, спрашивать. Вот. А так, в принципе, я смотрю, тандем у вас очень даже хороший. Мужчина, возможно, или старше вас, или вот такой мудрый. Он может и молодо выглядеть, но очень такой быть, да, как мыслит не по годам. Вот так вот. Сейчас посмотрим на колоде «Золотой ключ», что хотят сказать вам карты. Сделаем 3 позиции. Первая, вторая, третья. Загадайте одну позицию из 3, и мы посмотрим, что хотят сказать вам. Счастье не за горами. Значит, не за горами. Для всех позиций касается. Кто выбрал первую позицию? Начнем. Скоро откроется какая-то тайна. Новый коллектив, коллеги, друзья, знакомства, новые знакомства. Перед вами откроется новая возможность, шанс. Вторая позиция. С вами ангелы-хранители. Вашего рака получат по заслугам. Скоро на вашей улице будет праздник. Вас ждет радость. Третья позиция. Покормите птиц, бездомных животных, ну и вообще нуждающихся. Не за горами ваш человек по судьбе. Любовь.
Высшие силы вам посылают счастье. Откроем палитру аффирмаций для вас. Моя кожа очищается, разглаживается, омолаживается. Я выбираю счастливую и богатую жизнь. Я любим или я любима. В любых ситуациях я спокоен и сосредоточен. Я в отличной физической и духовной форме. Я всегда получаю то, что хочу. Для активации аффирмации вы можете прописать в комментариях под видео или на листе бумаги. И хочу отдельно каждого из вас поблагодарить за ваши донаты, за спонсорство нашего комьюнити Ведаскара. Огромное вам спасибо за такой энергообмен между мной и вами, чтобы у вас в миллионы раз приумножилось. Также огромное вам спасибо за ваши теплые комментарии, за пожелания лично мне и нашему каналу. И желаю вам, чтобы ваши мечты и ваши надежды обязательно скоро осуществились. Главное, никогда ни перед чем не падайте духом, будьте сильны. Держу за вас пальчики и во благо всем вам. Всех вас очень люблю, крепко обнимаю и спасибо вам, что вы у меня есть. И до новых видео на нашем канале. С вами была ваша Ведаскара.